починаємо мы с главной події. Сегодня в гості до нас завітав Сьогодні просто в цю студію зранку? Сьогодні приїжджав новий головний тренер збірної України Андрій Шевченко. Наші журналісти спілкувалися із новим наставником достатньо довго. Ми розпитували і про стратегічні плани, і про іноземних помічників, і про тих футболістів, яких Андрій Миколаєвич планує чи навпаки не планує викликати до стану збірної. Тож, в принципі, тем для розмови було дуже багато. Але ми викормили лише найцікавіше і найголовніше. Тож далі, якою буде на? наша збірна. Ми почуємо з перших вуст. Сразу же после завершения карьеры, когда мне предложили сборную, было очень тяжело принять решение потому что я где-то в свою очередь устал была длинная карьера как футболиста хотелось побыть семьей не хотелось возвращаться опять в футбол у меня была возможность закончить все курсы получить хорошую практику поездим немножко посмотрев разные клубы тренировки пообщаться с разными тренерами и прежде всего успокоиться в себе для того чтобы начинать карьеру тренера для бывших игроков это убить в себе игрока. Фаменко дал мне возможность работы. Он посчитал, что моя помощь нужна будет там, поэтому мы с ним встретились, переговорили, и у меня огромное уважение к нему. Он попросил меня заниматься именно теми вопросами непосредственно, которые он мне поручал. Поэтому я считаю, я свою работу сделал профессионально. Ответственность, опять же, я говорю, то, что за результат она лежит на всех нас. Но я постарался по максимуму сделать все для того, чтобы тренер остался доволен моей работой и э, принести помощь сборной, как помощник главного тренера. Э, сборная провалила один матч с Северной Ирландией. То есть это был ключевой матч для нас. Команда вышла неподготовленная, И после этого матча мы сами себе не оставили ни одного шанса. Показали где-то неплохую игру с немцами, провалили э, второй матч и третий матч это уже был матч престижа главная проблематика в этом которую я вижу Прежде всего, у национальных сборных, если мы взять там СЮ-16 и вверх, никогда не было единой структуры. Если сегодня молодой футболист приходит в юношескую команду национальную, у него есть одна структура команды, тренер со своим видением, тренеры меняются, меняется структура, все остальное. Доходя уже до национальной сборной, футболисту немножечко тяжело. За этот короткий период тренеру очень тяжело собрать эту команду. Было бы проще изменить вот эту вот вертикаль. Начиная уже с юношеских команд до национальной сборной, для того, чтобы молодые игроки, приходя уже в национальную команду, они знали структуру, принципы главные, по которым должны играть, должна играть национальная сборная. Ну, я, конечно, беру определенные риски на себя. Во-первых, э -э Федерация футбола по Дали мне возможность проработать два года, плюс два. То есть сегодня перед нами стоит задача – это выход на чемпионат мира. Плюс это попытаться создать небольшую вертикаль. Потому что за этот короткий период, конечно, это тяжело сделать. У меня есть огромное желание, есть огромный опыт как игрока. Опыт в футболе прежде всего, потому что, не путайте, мы это одно, одно и то же. Я пригласил специально для этого очень хороших специалистов, для того, чтобы если будут какие-то нюансы и нехватка опыта, у меня есть хорошая команда, которая подскажет мне нужные моменты и мы примем правильное решение. Мауро Тасоти – качественный защитник, это легенда Милана как игрок, человек, который выиграл в три лиги чемпионов. Новая эволюция в то время была Саки, то есть вот эта игра линии, плавающая линия. И как тренер, помощник Анчелоти, две лиги чемпионов, нацелен больше на работу с обороны. Андреа – это человек, который анализирует, помогает, ведет статистику. Ну и Рауль, это человек, который имеет огромный опыт работы за два года в украинском футболе. Он был помощником Сергея Реброва Станиславовича и человек, который выиграл вместе с Динамо два чемпионата. Его знание там, украинского футбола, я думаю, поможет очень сильно. Переход на три защитника, сборная Украины вообще никогда не играла в три защитника. Поэтому для того, чтобы играть в три защитника, надо, надо иметь очень хороших, хорошие фланги. Поэтому фланги, которые могут и защищаться, и атаковать. Это очень тяжело сделать, если до этого ни одна команда у нас практически не играла. Я, я вижу еще одну такую очень большую проблему это... – Прежде всего, то, что многие футболисты... Анатолий Тимощук, капитан, человек, который дал много лет украинскому футболу, там мой друг, он сегодня принял решение закончить карьеру пожелаем ему удачи. Ротани – это тоже такая ключевая фигура, очень, да, особенно вот последние четыре года. Эти все проблематики связаны с тем, что уходит плеяда футболистов, лидеров. И на сегодняшний момент мы посмотрим... Кто их сможет заменить? Натурализация она давно практикуется уже в национальной сборной. То есть э, первое это был Леонинг, Калитвинцев. И я и скажу с точки зрения только национальной сборной Украины. Все, что будет лучше для команды, это входит в сферу моей деятельности. Сегодня перед нами стоит главный результат. Это отборочный чемпионата мира. Наша задача создать игру наша задача – вернуть болельщиков, болельщикам доверие к сборной через игру. Вот это, я вижу, вот эти главные цели. И создание вот настоящего коллектива, который будет готов решать вот эти задачи.